Ты сгниешь здесь. Виновные. В этой тюрьме есть камеры, где мало света, свежего воздуха и нет человеческих условий. Поэтому до настоящего момента я запрещала их использовать. Если не хочешь провести остаток своих дней в одной из них, у тебя лишь один выход. Расскажи все, что нам нужно знать, чтобы поймать этого зверя. Молодость подводит тебя. Терпение приходит с возрастом. И того, и другого у меня в избытке. Это твой последний шанс. Скажи, что ты задумал? И какова роль Джинкс в этом?